Командир чеченского спецназа Ахмат Абтиалаудинов заявил о нейтрализации иностранцев, которые сражались на стороне Украины. Как пишет телеграм-канал Астра, Алаудинов сказал, что его бойцы не берут в плен иностранных добровольцев, воюющих на стороне ВСУ. По его словам, подразделения под его командованием с самого начала участия в войне не ставили задачу захвата иностранных бойцов живыми. Алаудинов считает, что они должны быть уничтожены. Тем временем в Главном управлении разведки Минобороны Украины сообщили, что 20 мая между Скадовском и Антоновкой на временно оккупированной территории Херсонской области взорвался автомобиль УАЗ-Патриот, в котором находились 4 офицеров из так называемого подразделения «Ахмат». Ни один из них не выжил. Также в разведке добавили, что после первого взрыва автомобиля сдетонировал боекомплект, который перевозили оккупанты.